Как установить стиральную машину без водопровода? Всем привет! Вы на канале Чертог мастеров. Можно ли установить стиральную машину в доме без водопровода? Стиральная машина является верной помощницей человека в решении бытовых проблем, но есть одно требование: для того, чтобы она работала, ей нужна вода. Причем воду в процессе стирки регулярно нужно обновлять, грязную куда-то сливать, а чистую откуда-то брать. В городе эту задачу решают просто: там есть водопровод и канализация. В сельской местности и на даче приходится задуматься, а можно ли установить стиральную машину в доме без водопровода. Умельцы говорят: можно. Без водопровода стирка в машинке получается дешевле, чем в городе. Вода из колодца бесплатная, можно использовать даже дождевую, она мягче водопроводной. Оплачивать нужно только расход электроэнергии. Варианты подключения стиральной машины. Подключить стиралку без водопровода можно, но позаботиться о доставке чистой воды все-таки придется. Вариантов много, но трудоемкость водоснабжения стирального агрегата разная и не всегда приемлемая. Технически возможно добавлять воду по отсеку для моющих средств, но нужно непрерывно доливать ее, а это довольно утомительно. Однако этот способ самый элементарный. Машинка будет останавливаться в те моменты, когда потребуется доливать воду. Делать это можно через шланг или из ведра. Другой вариант, связанный с большими финансовыми затратами и объемом монтажных работ, заключается в оборудовании специальной насосной станции. При этом нужен источник, из которого можно качать чистую воду. Если на участке есть скважина, то вопрос решаем. В противном случае бурение ее потребует больших финансовых вложений. Еще вариант создания давления воды организационными мерами. Суть решения в размещении бака с водой выше стиральной машины на 8-10 метров, но воду в емкость нужно как-то доставлять, или из ведер, или используя насос. Этот вариант используют в двухэтажном доме с чердаком, но ходить с ведрами туда все-таки придется. Более дешевый и реальный вариант — установить насос для создания давления в машинке между баком с водой и машинкой. Последний располагают на первом этаже, тогда проще доливать воду. Работу насоса автоматизируют для поддержания уровня воды в машинке. Следить за этим самому и вручную включать и выключать стиралку довольно сложно. Этот вариант считается самым выгодным. Монтажные работы. При монтаже промежуточной насосной станции выполняют целый комплекс работ в определенном порядке. Сначала выбирают место для установки машины. К ней должен быть удобный подход, ровный пол. Рядом устанавливают электрические розетки, организовывают слив использованной воды из машины. Также устанавливают бочку для налива воды. Ее немного приподнимают, примерно на высоту табуретки. Бочка должна быть прочной, выдерживать вес до 100 кг. В ее днище высверливают отверстие и устанавливают в нем штуцер с подсоединенным краном. Его с двух сторон фиксируют контргайками с силиконовыми прокладками. После насоса устанавливают закрытый электромагнитный клапан. Он открывается после включения стиральной машины. После этого включается насос. Всю сборку проверяют на отсутствие протечек. Если они будут обнаружены, то установку перебирают. В продаже есть машины, у которых весь описанный выше комплект собран в заводских условиях, но такие агрегаты значительно дороже обычных, и не каждый хозяин решится отвезти его на дачу. Удаление отработанной воды. Сливной шланг от машины вставляют в установленную под домом отводящую трубу диаметром не менее 50 мм. Последнюю проводят с уклоном и без крутых поворотов. Вдали от фундамента дома и от огородов устанавливают септик. Отсутствие централизованного водопровода не является поводом для отказа от бытовых удобств. Смекалка и умелые руки обеспечат инициативному хозяину городской комфорт и в сельской местности. А стиральную машину можно использовать и без водопровода. А если вы еще используете и натуральные моющие средства, то воду можно сливать прямо в огород. Надеюсь, вам понравилось это видео. Напишите в комментариях. Подписывайтесь на канал и включайте колокольчик. Что, мы уже не снимаем? Заходи к нам почаще.